Так, по традиции. Дамы и господа, всем привет, добрый вечер. Это видео у меня будет про то, как я лечил кашель. Подписчики спрашивают, типа, а как новая работа ведущим свадьбы? Честно скажу, ребята, я ведущим слился. Потому что мне позвонил напарник и говорит, типа, Илюха, вот надо так-то, так-то, идти как бы. А я такой говорю, Серега, ну блин, у меня никак не получается. У меня вечером такая кашлючка начинается, что я вообще еле-еле вывозил это все дело. Вот, поэтому я никуда не пошел. И, там уже все решилось своим чередом. Да, я вспышку пропустил. Но ничего. Придет следующий автобус, и мы сядем на него как надо. А это видео я сейчас расскажу о том, как я лечился. У меня здесь передо мной есть несколько добавок, которые мне помогли в восстановлении. Можно сказать, это народные методы. Вот, начнем. Первую добавку, которую я хочу рассказать, это витамин С, эстер Си плюс. Все добавки, которые у меня здесь будут, я добавлю в описании. Витамин С, что в составе у нас здесь есть? Витамин С, кальций, аскорбат. Знающие люди, наверное, будут такие, вот, кальций, аскорбат и так далее. А надо там, какой у нас вообще в целом, витамин С другой формы, чтобы он там в почках не откладывался никуда и так далее. Но я могу сказать, что этот витамин С мне больше всех понравился из всех, которые я пробовал. Итак, в составе у нас тут есть витамин С 900 мг, кальций, аскорбат, да. Потом цитрусовые биофлавоноиды, смесь цитрусовых 200 мг на одну таблетку. Потом ацерола, это природный источник витамина С, экстракт шиповника 25 мг и рутин 25 мг. Я экспериментировал с добавками, тут форма его такая эстер Си плюс, которая не раздражает слизистые. И от него даже такая свежесть чувствуется, улучшение настроения. Вот, также я его употребляю, когда есть какие-то нервные состояния, потому что кортизол вырабатывается, а витамин С помогает поддержать надпочечники, а надпочечники как раз-таки у нас вырабатывают кортизол. Переходим к народным средствам. Да, я употреблял 2 грамма, 2-3 грамма в день. И такой кашель у меня вот здесь вот был прям сухой, как бы больно было, как бы вот здесь вот это все дело. Неделя где-то у меня прошла, а сейчас полегче. Как вы думаете, что это такое? Настойка. Настойка из прополиса. Классная вещь. Я брал чайную ложку, а также у меня есть пипетка на 5 миллилитров. Я брал ее, набирал, я ее полоскал, я ее и пил после еды. Я ее активно использовал, сходил на рынок, купил, 250 рублей стоило, купил, и прям мне с нее полегчало. Я ее и мазал, обтирался, и что я только с ней не делал. Классная штука, да, прополис, вы же знаете, что он прям имеет множество свойств. Противоопухолевая, антибактериальная, умеет даже растворять биопленки у патогенных микроорганизмов. Вот, всю информацию, которую я найду, вкратце постараюсь указать в описании видео, но и на крайняк вы можете самостоятельно загуглить и почитать про прополис, настойка на 90% спирт, мощный, конечно. Вот, далее я считаю, что грибная штука, тут написано Mushroom Immune Renew. Как-то так. Immune Renew. Короче, здесь 8 грибов. Также еще есть астрагал, корень астрагала. Тут у нас шитаки, майтаки, рейши, кардицепс. Чё тут нет. Я употреблял 5 капсул, хотя здесь стандартная дозировка 2 капсулы. Вот, я ее закинул, щипс, 3 дня попил, и я могу сказать, что я заметил улучшение в комплексе вот в этом во всем. Вот. Также здесь в Вологодске есть прикольные ребята, ремесленная мастерская, называется Планти, и это не реклама. Когда-то я купил весной, по-моему, в начале весны, я купил себе масло из семян черного тмина. Такая вот у них баночка. Масло семян черного тмина.
Холодный отжим произведено в Вологде. Стоит, знаете сколько? 3, блин. 3, Карл. Состав: аминокислот омега-3, 6, 9, также А, В, С, Д, Е, железо, калий. Полезные свойства: улучшает работоспособность, укрепляет иммунитет, оказывает противовоспалительное действие. Как говорил пророк Мухаммед, как в интернете можно найти, эта штука помогает от всех болезней. Если не знаете, что лечить там и так далее. Я, кстати, могу заметить, что когда я употреблял это масло, я чайную ложку пил, столовую ложку, им горло полоскал. Когда горло им полощешь, так вообще все как будто оно там щипит у тебя конкретно и нос, и горло. Очень классная вещь, на самом деле. Я не пожалел, что купил такую вещь. Вот. Даже настроение улучшает, как-то тебя более стабилизирует, и становишься более спокойный. Вот. Ну и в завершении я могу сказать, у меня еще был в наборе экстракт оливы в жидком варианте. Я его тоже пробовал полоскать им, как бы, что он успокаивает, укрепляет иммунитет, помогает бороться со свободными радикалами. Вот. Также к этому комплексу, вообще, если у вас проблема с легкими, то можно добавить такую добавку, она называется NEC. N-ацетилцистеин или АЦЦ. Вот. Также она имеет свойство растворять биопленки и, ну, как бы помогать в здоровье легких, выводить мокроту. Сейчас мне уже полегче, у меня нет ночной такой кашлючки, которая меня тревожила. Вот. И поэтому будем выздоравливать, и вы тоже не болеете. Вот такое полезное видео я выпустил. Если вы ищете добавки про здоровье легких, вот, полоскал я вот этими штуками, как бы также еще вот масло, оно у меня в таком черном этом самом пакете. Также еще делал йод, соль, сода, полоскал этими вещами. Ну, примерно неделю как-то я восстанавливался. Вот, поэтому вот такое у меня полезное видео, да. Подписывайтесь на канал, пишите ваши комментарии. Все самая необходимая информация будет под описанием. Все, до новых встреч, пока.